Возвращаемся в дом и приступаем к установке камина. Сделан он по старинным английским технологиям, с открытой топкой, отлитой из чугуна. Собирается прямо на месте. Сзади сооружаем корпус из жаропрочного кирпича. Теперь займемся дымоходом. К кирпичному коробу крепим стальную трубу. Это так называемый вывод. Вокруг снова необходима кладка. Дальше пойдет сэндвич-дымоход. Еще одна противопожарная мера – плиты из силиката кальция. А вот и новый дымоход. Его части между собой соединяем при помощи хомутов. Они обеспечивают герметичность стыков. Топку и верх дымохода тоже обкладываем силикатными плитами, чтобы отсечь теплый воздух, который может проникнуть от одноконтурного участка трубы и повредить отделку будущего портала. Поднимаемся на крышу и выводим сюда новый дымоход. Хозяйский, который шел по внешней стене, мы демонтировать не стали. Наши герои смогут при желании использовать его, чтобы установить печь-камин и в другой комнате. Участок пола перед камином выложили близкой по цвету плиткой. Это керамогранит, не страшны ему ни летящие искры, ни зола. Конструкцию камина мы выбрали классическую, английскую, с компактной открытой чугунной топкой. Такие устанавливали не столько для обогрева всей комнаты, сколько для создания атмосферы. Чтобы после прогулки по сырому туманному городу устроиться в кресле-качалке с чашечкой чая, у огня, от которого не пышет жаром, а исходит сухое приятное тепло. Как только в гостиной появится мебель, мы камин обязательно опробуем. Для защиты от искр предусмотрены бортики и козырек, а для того, чтобы радовать глаз, декоративные вставки по бокам. Здесь цветы, бабочки, птицы – все созвучно теме нашего интерьера. Чуть позже топку мы обрамим массивным П-образным порталом строгой формы. Это еще один характерный признак камина в английском стиле. Смотрите, какая красивая плитка у камина с птичками. Слушайте, а какой-то камин? Камин у вас традиционный, английский, маленькая топка. Она рассчитана вот на такое небольшое пламя, вот именно для атмосферы. Такое мягкое тепло, сухое. Ковры. Прям не верится, что это наша комната.